И я хочу поделиться результатами своей дочки. Ей 7 лет. И меня беспокоила ее постоянная нервозность, раздражительность. Также по ночам было сильное слюноотделение и жуткий скрип зубами. На постоянной основе мы стали принимать воду Squirrel Mine, прошли противопаразитарный курс. Это лист черного ореха, сильвермакс, чеснок в капсулах и лецитин. Затем курсы на омегу, селен и цинк. И представьте себе, что после прохождения программы моя дочка стала спокойнее, у нее наладился сон и не скрипит во сне зубами. И также ее не беспокоит сильное слюноотделение. Также хочу отметить, что мы ходим на курсы английского языка, и после прохождения программы преподаватель отметил, что у нас очень улучшились результаты, улучшилась успеваемость. Результатами я очень довольна. Мы продолжаем идти по концепции здоровья. Вам я хочу пожелать здоровья и для своей семьи выбирать только самое лучшее.